Вооруженные силы Украины сбили два очень важных для России самолета над Азовским морем, что может указывать на то, что ВСУ получили новые возможности. Вечером в воскресенье 14 января воздушные силы ВСУ сбили над Азовским морем российский борт радиолокационного обнаружения А-50, а также повредили воздушный командный пункт Ил-22. И вот эту информацию уже с новыми подробностями официально подтвердили и в воздушных силах ВСУ, и даже главнокомандующий ВСУ Валерий Залужный. А потому теперь вот можно уже обсудить, насколько жирными были эти цели и как этот эпизод может изменить войну. Вот я специально дожидался официальных подтверждений, чтобы можно было уже конкретно обсудить эту ситуацию без лишних домыслов. Здравствуйте, друзья! Меня зовут Алексей Пичи. 15 января на календаре. Давайте эту тему вместе подробно и обсудим. Итак, 14 января появилась первая информация о том, что ВСУ сбили над акваторией Азовского моря российский самолет А-50 и подбили Ил-22. Позже уже появились детали. ВСУ сбили над Азовским морем российский борт радиолокационного обнаружения А-50 и повредили воздушный командный пункт Ил-22. До этого командующий воздушных сил Николай Олещук намекнул на уничтожение самолетов РФ, назвав эту операцию местью оккупантам за ракетный удар по Днепру 14 января 2023 года. Эту трагедию все мы с вами помним. И вот уже сегодня утром главнокомандующий ВСУ Валерий Залужный официально подтвердил сбитие российских самолетов А-50 и Ил-22 в Азовском море 14 января. Заметьте, не подбитие, а именно сбитие. Цитата. Воины воздушных сил Вооруженных сил Украины уничтожили вражеский самолет дальнего радиолокационного обнаружения А-50 и воздушный пункт управления противника Ил-22. Не повреждение, а сбитие. Дальше Залужный показал видеонаблюдение за самолетами на радаре и момент их исчезновения с радаров. На кадрах видно, что один из самолетов действительно все-таки пытался уйти на посадку, но исчез еще в водах Азовского моря. После уничтожения российских самолетов А-50 и Ил-22 в воздушных силах заговорили о подготовке к пляжному сезону на побережье Азовского моря. Командующий воздушных сил Николай Олещук сказал следующее. Ну что, друзья, сейчас Азовское море чисто как никогда. Готовимся к пляжному сезону на его побережье. На палубе авианосца «Москва» уже точно не хватает места. Продолжаем рубрику вечного полета «Братья». Дальше будет. Ну а давайте остановимся на том, а что же это за самолеты такие и почему это действительно очень-очень жирные цели. Тем более, если учитывать то, что два сразу было сбито. Самолеты дальнего радиолокационного обнаружения, такие как уничтоженный А-50, позволяют военно-воздушным силам иметь преимущество над другими силами, которые разворачивают самолет в воздушном пространстве. На борту самолета ДРЛО А-50 установлена система раннего воздушного предупреждения и контроля, которая обнаруживает дальние воздушные цели. Эти системы могут видеть запуски крылатых и баллистических ракет, а также работу противовоздушной и противоракетной обороны. В войне России против Украины российские борта радиолокационного обнаружения во время ракетных ударов поднимаются всегда в воздух и фиксируют запуски украинских ПВО. Таким образом, во время следующих ударов по Украине враг знает расположение украинских зенитных средств и может попытаться обойти их. То есть фактически этот самолет наблюдает за тем, как воздушные силы ВСУ сбивают ракеты, где и какими средствами. Также А-50 способен контролировать воздушное пространство, в котором действует украинская авиация, выявляя цели, координируя и направляя уже
боевые самолеты оккупантов. Второе преимущество самолета заключается еще и в том, что с высоты проще обеспечивать связь с боевыми частями на земле. Особенно с фронтовой авиацией, которая летает на небольших высотах, что затрудняет связь между собой. То есть по факту это большой воздушный наблюдательный командный пункт. На сегодняшний день российские военно-космические силы имеют на вооружении, официально 9 самолетов А-50 и 4 модернизированные версии А-50У. Но по поводу 9 самолетов тут есть вопросы, мы к этому еще вернемся. А вторая уничтоженная жирная цель — это самолет Ил-22М. Это тоже воздушный командный пункт, с которого можно управлять войсками во время боевых действий. Самолет этого типа находится в воздухе, его невозможно поразить оперативно-тактическими ракетами. А в названии этого самолета еще используют аббревиатуру ПЗПУ. Это воздушный защищенный пункт управления. ВЗПУ. Фактически Ил-22 это модернизация гражданского авиалайнера Ил-18. И вот во время переоборудования из авиалайнера полностью удаляли пассажирский салон и устанавливали специальную аппаратуру. В случае с Ил-22М в самолете также обустраивали рабочие места для командного состава. И вот с 1970-х годов выпустили или оборудовали около 3 десятков Ил-22. Они постоянно, к сожалению, модернизировались. И вот по данным справочника Military Balance 2022, в начале широкомасштабной фазы войны России против Украины у РФ было 12 самолетов Ил-22М и 10 Ил-22, более старой модификации. Но вернемся к самолету А-50. Заявлено, что таких самолетов у России 9, но 3 из них фактически не боеспособны. Один из них находится на модернизации, который он до сих пор не прошел полностью. Другие не боеспособны фактически, потому что они не подлежат ремонту. Таким образом, боеспособных самолетов у России оставалось 6. Но даже к ним есть вопросы. Потому что в Беларуси, я напомню, один из самолетов А-50 был поражен дроном еще в феврале 2023 года, и его эвакуировали из Беларуси. Тогда беспилотник поразил именно разведывательную систему «Шмель», вот этот большой круг на самолете. И на сегодняшний день у России вряд ли есть возможность быстро восстановить такие сложные системы. А потому самолетов оставалось 5. Один из них уничтожили 14 января. И вот такая потеря для РФ означает, что у нее значительно меньше возможностей по проведению разведывательной деятельности в воздушном пространстве Украины. То есть теперь у россиян меньше возможностей для того, чтобы обнаруживать украинскую тактическую авиацию и, что важно, системы противовоздушной обороны. Но здесь остается еще один очень важный момент, который нам, я уверен, раскроют в будущем. Это уникальный случай, когда удалось сбить одновременно и А-50, и Ил-22. 2 разведывательных самолета, которые сбить оперативно-тактическими ракетами невозможно. А потому можно допустить, что у вооруженных сил Украины появились новые возможности, которые еще сильнее могут отогнать российский Черноморский флот и их авиацию от материковой части Украины. К тому же в ближайшие дни Россия вряд ли сможет совершить новый ракетный налет на Украину. Здесь поставлю многоточие, к этой теме мы еще, думаю, вернемся. Сейчас попрошу вас, ваше мнение обязательно написать в комментариях к этому видео. Поставьте лайк этому выпуску и подпишитесь на мой YouTube канал, это очень-очень важно. Поделитесь также, пожалуйста, ссылкой на это видео в ваших социальных сетях. И если вы хотите поддержать мой YouTube канал, все ссылки, как это сделать, в описании к этому видео. На этом все. Всем спасибо. Всем пока.